ходила круг и обещает твердь. День дню передает речи, ночь ночью открывает знания. Нет языка, нет наречия, где не слышал себе голос их. По всей вселенной проходят звуки, и до предела вселенной слова их. Он поставил в них жилище солнцу, и оно выходит, как жених из брачного чертога своего, радуется, как исполин пробежать в поприще. Счастье его от края их и до края небес, и ничто не открыто от теплоты его. Закон Господа совершен, укрепляет душу. Откровение Господа верно умудряет простых. Заповедь Господа светла просвещает очи. Страх Господень чист, пребывает вовек. Суды Господни истина, все праведны. Они вожделение золота, и даже множество золота чистого. Слаще меда и капель сода, и раб твой охраняется ими. В соблюдении их великая награда. Кто усмотрит погрешности свои, от тайных моих очисти меня. И от умышленных удержи раба твоего, чтобы его завладали мною. Тогда я буду непорочен и чист от великого развращения. Да буду слова уст моих и помышления сердца моего благоугодны пред тобою, Господи, твердыня моя и избавитель мой. Аминь.